Где-то в начале следующей недели ожидается публикация проекта бюджета на будущий год. В мирное время этот документ был про экономику, медицину и образование. Сейчас же публикация бюджета ждут, потому что его параметры – один из самых надежных инструментов, демонстрирующих планы на войну у руководства нашей страны. Несколько дней назад Bloomberg опубликовал инсайт с основными параметрами бюджета на следующий 2025 год. В материале говорится, Россия увеличит расходы на войну больше, чем на четверть по сравнению с текущим годом. С одной стороны, это всего лишь инсайт источников Bloomberg. Они тоже могут ошибаться. С другой стороны, если они правы, значит, экономике России придется очень нелегко. Сегодня об этом поговорим. Мы помним, как после начала войны все, и публика, и эксперты-экономисты, ждали чего-то ужасного. Что-то вот-вот случится. Коллапс, финансовая система не выдержит, будет дефолт, кризис неплатежей и прочие экономические беды. Очевидно, эту угрозу российское руководство видело и старалось избежать. Весь первый год войны стабильность экономики была очень важным показателем для системы. Центробанк взвинчивал ставку до 20%, останавливал торги на бирже и как только не вертелся, но таки сумел избежать паники на рынках. Рыночные механизмы перестроились на обход санкций, на косое, кривое, но хоть какое импортозамещение. Война в 2022 году обходилась российскому бюджету сравнительно недорого. Основой армии были кадровые военные, которых наняли за 40 тысяч рублей и с той же зарплаты отправили в Украину. Было оружие, или начальство думало, что оно было. Попыткой экономить на войне можно считать и мобилизацию в сентябре 2022 года. И вообще, война, по всей видимости, не планировалась надолго. Наоборот, просто зашли и вышли. Ведь каких-то больших денег под нее заранее выделено и заложено не было. Но уже в 2023 году стало ясно. Экономить на войне российской власти себе дороже. В таком деле нельзя копейки считать. Там нужно чехлить не глядя. А иначе Шойгу, Герасимов, где боеприпасы? И несколько тысяч вооруженных наемников, которым терять нечего, идут к твоей столице. Так что никаких больше экономий. Бюджет на 2024 год шокировал всех, кто хоть сколько-то понимает в экономике. В 2022 году расходы на оборону составляли примерно 1/6 часть от расходов в целом. В 2023 они составили уже чуть более 1/5. В нынешнем году расходы на войну достигли 10,4 триллионов рублей, то есть приблизились к 30% от общей суммы расходов. Да, доходы бюджета тоже сильно скакнули, с 26 до 35 миллионов, но и расходы выросли за год на 26%. Государство, в общем-то, может принимать любые бюджеты и исполнять их. Вопрос только в том, какой ценой. Беспрецедентные доходы бюджета 2024 года вытянул НДС, налог, который мы все платим, когда совершаем покупки. Нетрудно догадаться, что этому налогу на пользу инфляция. Чем дороже товары, тем больше денег соберут по НДС. При этом расходы государства из-за инфляции автоматически не меняются. Индексация пенсий будет по плану, а не тогда, когда цены выросли. Кроме того, сбору НДС способствовали военные расходы, которые стимулировали внутренний спрос. В то же время рост спроса без роста товарной массы и инфляция – процессы для экономики и благополучия граждан совсем не бесплатные. Получается, супербюджет 2024 года был наполнен за счет граждан и за счет будущего экономического роста. И деньги эти ушли на финансирование военных расходов. В нынешнем 2024 году военные расходы составили 10,4 триллиона рублей. Это очень много, рекорд со времен советской власти. Но бюджет на следующий год этот рекорд побил. По сведениям Bloomberg, в следующем году расходы на оборону превысят 13 триллионов рублей. Или 142 миллиарда долларов. Это больше 6% ВВП. Некоторые сокращения военных бюджетов планируются в 2026-2027 году, но это тоже вилами по воде писано. Это трехлетние планы, и они никого ни к чему не обязывают. Все зависит от того, как пойдет война или от решений, принимаемых начальством. Вместе с расходами на внутреннюю безопасность, военный бюджет, по сведениям Bloomberg, составит около 40% от всех бюджетных расходов в России в 2025 году. Это больше, чем расходы на образование, здравоохранение, социальную политику и национальную экономику вместе взятые. При этом засекреченная часть бюджета вырастет почти до 13 триллионов рублей, порядка 30% всего бюджета. Чтобы хоть как-то свести такой бюджет, правительство прибегло к очень эффективной тактике – отключило напрочь связь с реальностью и вписало в документ
высокие доходы от НДС, акцизов и импортных пошлин. Оптимизм тут зашел так далеко, что товарищи решили, что дефицит бюджета по сравнению с этим годом уменьшится втрое. В этом году по прогнозу дефицит составит 1,7% ВВП, а авторы бюджета собираются в следующем году достичь дефицита в 0,5%. Bloomberg выражает сомнение, что этих показателей удастся достичь. Российский бюджетный процесс по-своему удивителен. С конца нулевых в какой-то совершенно нелепой попытке продемонстрировать полноту стабильности, наступившей в стране, в России стали принимать не годичные, а как бы трехлетние федеральные бюджеты. Дескать, настолько мы в себе уверены, что можем так далеко в будущее заглядывать. В результате принимается документ под названием «Федеральный бюджет на 24 и плановый период 25-26 года». В документе этом настоящая только первая часть, где Минфин пишет, сколько денег и из каких источников он собирается брать и на какие цели потратить. Часть же с плановыми периодами – это фантазия, декларация о намерениях, где значения имеют не конкретные цифры, а предположения Минфина о том, как будет выглядеть российская экономика в будущем. Дальше вспомним, каким был бюджет прошлого года и чем именно он многих, мягко говоря, изумил, а также что Минфин тогда хотел сказать нам прогнозами. Это важно. Сначала небольшая реклама. Сегодня карта зарубежного банка не излишество, а необходимость. Если вы пользуетесь иностранными сервисами или планируете поехать за границу, вам понадобится карта, которую можно будет пополнять из России. Если вы фрилансер и планируете выйти на международный рынок, вам понадобится счет в зарубежном банке для того, чтобы получать ваш гонорар. Сервис Visa Tut One поможет вам открыть банковский счет в казахстанском, турецком, киргизском или армянском банке удаленно и оформить карты Visa и MasterCard. С помощью этих карт вы сможете совершать международные платежи, бронировать отели, оплачивать онлайн-сервисы. Сможете подключить их к Google и Apple Pay. Головной офис компании находится в Казахстане, но карты доставляют также по всей России. Причем рабочую карту иностранного банка вы получите всего за 1-3 дня по цене значительно меньшей, чем поездка в другую страну для открытия счета. Сервис Visa Tut One не просто оформит вам карту, но еще и даст подробные инструкции на всех этапах открытия счета. И даже после получения карты Visa Tut One будет на связи, и вы всегда сможете обратиться в поддержку сервиса. Так что, если вы решили оформить карту зарубежного банка, переходите по ссылке в описании и читайте про условия. Там много разных вариантов. По цене, по способам пополнения, по используемой валюте. Можно подобрать карту под свои задачи, а с промокодом КАЦ будет дополнительный бонус – скидка в 5%. Продолжаем. В прошлом году мало кто обратил внимание, что бюджет и план выглядели чисто как орел на гербе Российской Федерации. Смотрит в разные стороны. Бюджет на 2024 год предполагал огромный рост всех расходных статей, и в первую очередь расходов на войну, пока план на 2025 предполагал такое же резкое снижение оборонных расходов. Многие тогда предположили, что таким образом Минфин аккуратно подмигивает. Дескать, вот вам сколько угодно денег на этот год, воюйте сколько влезет, но до конца года лавочку сворачивайте. На 4-й год войны денег нет. Минфин аккуратно намекал на очевидную истину. Нельзя одновременно вытаскивать сотни тысяч человек из экономики, превращать производительные ресурсы из налогоплательщиков в потребителей бюджетных средств на военное производство и одновременно тратить все больше денег с каждым днем. Можно тратить все больше в никуда, снижать эффективность экономики, выбивая оттуда людские производительные ресурсы. Можно жить в абсолютно перевернутой экономической реальности, но только некоторое время. Жить так всегда нельзя. Не может государство просто брать деньги из воздуха и расплачиваться ими за все. Вынимать фрезеровщика, который производил что-то осмысленное, что продавалось за деньги, из-за станка и превращать его в очень дорогостоящий труп в окопе под Авдеевкой. Такой практикой невозможно заниматься бесконечно. Эта война не порождает никаких новых источников дохода. На оккупированных территориях золото ацтеков не зарыто. Весь мнимый экономический рост основан только на сверхдоходах бюджета. И продолжать в том же духе можно только до тех пор, пока есть резервы. Минфин говорит, извините, братцы, на следующий год резервов нет. Мы не можем тратить каждый день больше, чем в прошлый, и разгонять инфляцию, из-за которой приходится тратить еще больше и еще сильнее ее разгонять. Мотивы Минфина понятны.
Минфин ведет себя как хороший финансовый директор, который возвращает собственника с небес на землю. Он говорит: ты можешь убеждать себя и всех вокруг, что война стала настоящим экономическим чудом, что все хорошо и ничего тебе не страшно, что ты только богатеешь. Но не забудь, это все собачья чушь для телевизора. А в реальности, вот в этот момент в будущем деньги у тебя закончатся. Проблема заключается в том, что Минфин не принимает политических решений. Роль всех ведомств, ответственных за экономику, в России сведена к чисто технической. Они не могут влиять на решения, они должны находить деньги на уже принятые решения. Режим намерен продолжать воевать. Режим с войной сросся. Он всего себя в войну инвестировал. Никаких идей, как из нее выходить, у начальства нет. Пока война идет, армия сидит на фронте, не создавая проблем внутри. Военные расходы создают рабочие места и спрос в экономике, а граждане поддерживаются в измененном состоянии сознания и не задают лишних вопросов. Война – это уже неотъемлемый компонент путинского режима. Да, очень дорогой компонент. Мы много раз говорили, каждый новый снаряд стоит дороже предыдущего. Каждый сторож автостоянки, нанятый за 2,5 миллиона, стоит неизмеримо дороже, чем стоил профессиональный контрактник в первой неделе войны. Военные расходы разгоняют сами себя. Ведь недостаточно просто заплатить человеку за отправку на фронт. Нужно еще кого-то найти потом на освободившееся рабочее место. Мы не будем в очередной раз подробно останавливаться на том, как именно война каждый день создает новые издержки. Факт в том, что создает, причем прогнозировать эти издержки сложно. В какое финансовое планирование можно сунуть горящие нефтебазы и 100 с лишним тысяч жителей приграничных областей, которые жили и работали и платили налоги, а теперь стали беженцами? В принципе, самое очевидно, чем дольше идет война, тем больше на нее нужно денег, тем сложнее их добывать. Но это все проблемы Минфина. А мнение самого Минфина относительно того, что резервы не бесконечны и что вечно прожигать деньги нельзя, тут мало кого волнует. Именно поэтому имеет смысл верить инсайду Блумберга. Параметры, которые были в бюджетном плане, могли быть реализованы только в случае внезапного, полного прекращения войны даже не в 2025 году, а сильно заранее. Но в наблюдаемой реальности нет буквально никаких намеков на то, что войне осталось 3 месяца. А значит, следующий год выйдет сильно дороже предыдущего. Как эту проблему будут решать? Обычно, когда у государства не хватает денег, оно привлекает заимствование, наращивает государственный долг. Но в случае с Россией это не работает. Россия не может привлекать деньги по адекватным ставкам. А значит, чтобы продолжать войну, чтобы платить за все и закрывать дыры, есть, в общем-то, не так много опций. Либо больше брать с граждан и предприятий, повышать налоги, акцизы, пошлины, каким-то образом подобраться к депозитам в банках, как бы превратить вклады в облигации, о чем Минфин вслух мечтает уже 2-й год. Либо, что технически и политически проще, ослаблять рубль и финансировать расходы печатью денег. В принципе, это уже делается. Рублевая масса с помощью самых разных хитрых сделок между Минфином и ЦБ нарастает быстро. Но этот процесс можно ускорить и дисконтировать расходы бюджета за счет того, что тот же объем рублевых расходов будет иметь гораздо меньше реальной ценности. А валютные доходы от экспорта нефти и газа, наоборот, в пересчете на рубли сильно вырастут. Бюджетный план правительства на 2025 год был заведомо утопичным. Бюджетные расходы на войну сейчас не просто главный драйвер, но вообще единственная опора российской экономики. Все мнимое благополучие, которое демонстрирует российское государство, стоит на перекрывающих госрасходах. Выбей эту единственную опору, все посыпется. Государство – главный инвестор и главный же потребитель. А значит, не только сама война, но вся экономика военного времени требует не просто высоких расходов, а расходов все время растущих. Это реальность, с которой придется жить, и ее не обойти. Экономика полностью заточена под то, что завтра нужно в 2 раза больше дронов, чем сегодня. Заточена под войну, которая проглотит все, под государство, которое за все заплатит. Такая экономика требует, чтобы государство, собственно, за все это и платило. Российское государство в нынешнем его состоянии, в отличие от нормального, не может себе позволить сокращение госрасходов в ситуации, когда оно их просто не тянет. Потому что госрасходы – это не просто часть российской экономики, это и есть вся российская экономика.
Нельзя тратить меньше, нельзя даже тратить столько же. Тратить нужно всякий раз больше. Иначе встанет не только война, а рухнет вообще все. План правительства же был хоть и утопичным, но показательным с точки зрения перспектив. План правительства показывал, что Минфин понимает, Россия не может себе позволить войну. А значит, она действительно не может. И то, что новый бюджет будет еще более ужасающим по военным расходам, не меняет базового факта. Бесконечно продолжать это не получится. Раньше или позже перед российским государством встанет вопрос: как продолжать, если нет ресурсов? Неочевидный парадокс заключается в том, что когда эксперты в начале войны говорили, что она станет экономической катастрофой для России, они не ошибались. Да, бюджетными сверхусилиями, имея бесплатный приток валюты и обширные резервы, можно наступление катастрофы откладывать какое-то продолжительное время. Но как ты не откладывай, час расплаты все равно наступит. Никакая нефть-матушка на себе не вывезет рост расходов, идущий по экспоненте, с одновременной попыткой удерживать макроэкономическую стабильность, инфляцию и курс валюты в каких-то приличных значениях. Перекрывающие государственные расходы – это способ пройти кризис. Но кризис – это ситуация, ограниченная по времени. Бюджетное обезболивание не рассчитано на то, чтобы на нем жить. Рано или поздно экономика перестанет сходиться и придется чем-то жертвовать, потому что ресурсов нет. Либо заканчивать войну, либо продолжать ее вести, жертвуя макроэкономикой, оплачивая ее бумажными рублями. Мы пока еще не в точке, когда деньги нужно тупо печатать, причем печатать во все большем масштабе, но мы на пути именно туда. Сложно себе представить ситуацию, где российская экономика терпит макроэкономическую катастрофу, а деньги становятся дешевле бумаги. Но какими бы квалифицированными ни были экономические власти, Минфин и ЦБ, рано или поздно ресурсы закончатся, а растущие расходы все еще придется финансировать. Ничья гениальность не поможет решить задачу, у которой нет решения. Финансовые власти не могут закончить войну, они будут вынуждены действовать в ее рамках, а значит, им придется принимать дурные и убийственные для экономики решения, просто потому, что других не будет. Привет тем, кто смотрит меня в этих ведомствах. Пора в Дубай, пожалуй. До завтра.